привет! Что мы делаем на карантине? Кушаем вкусняшки. Сейчас мы сделаем тортик из печенья без выпечки. Тортик очень вкусный, сладкий, этому рецепту уже 100 лет. Для этого нам нужно такое печенье, любое песочное печенье, масло, творожок детский и молоко. Молоко мы прокипятили. Сначала нам нужно творожок перемешать вместе с маслом. Масло у нас уже долго стоит при комнатной температуре. Мы смешали масло и творожок. И вот так вот его перемешиваем. Долго будем перемешивать. Вилкой. Мы уже перемешали масло с творогом. Творога у нас было 3 упаковки, 3 штучки. Творожка у нас было и половину пачки масла. Пачка масла 200 грамм. Пачка у нас была 200 грамм, половина пачки, то есть 100 грамм. Теперь нам нужно выложить сюда печенье. Чтобы печеньки не были сухие, мы их макаем в молоко. Вот так. Они быстрее пропитаются. И выкладываем первый слой этого тортика. Мы сложили красиво первый слой тортика. Теперь перемазываем его творожком и маслом. Говори. Мы уже перемазали молоком печеньки. Мы намазали творогом и маслом один слой. Говори. И теперь закрываем его печеньками опять. Намазали первый слой. Чем перемазали мы? Расскажи. Сыром. Творожком сладеньким детским. И маслом. Теперь делаем еще один слой. Еще один слой. Сделали мы второй слой тортика и опять перемазываем нашим кремом. Перемазали еще один слой. Макаем. И делаем уже третий слой у нас из печенька. Этот торт очень вкусный для тех, кто сладкоежка и кто любит сладкое. Мы этот тортик очень сильно любим. У нас уже третий слой и опять нашим кремом. Да? Кремочком. Руки у нас чистые, помытые. Перемазали третий слой, а печеньку раз. Это уже будет какой у нас слой? Четвертый. Сделали мы еще четвертый слой и перемазываем опять кремом его. И перемазываем опять кремом. Крем наш уже закончился. 4 слоя. Торт сверху 5-м слоем. На это у нас ушло 2,5 упаковки печенья. Кофе называется. 3 творожка детских и 100 грамм масла. Красивый тортик у нас получился, но его нужно украсить. Чем мы его украсим? Шоколадной помадкой. Готовится наша помадка шоколадная на водяной бане. Здесь 50 грамм масла, 1 столовая ложка сахара, 2 столовых ложки молока и 1 столовая ложка какао. Помадка наша уже растаяла. Наша шоколадная помадка готова. Мы ее перелили в прозрачный стакан и поливаем тортику. Вау, класс! Вау! Ой, мама, она там льется. Да, это так должно быть. Красиво? Да, красиво, как она льется. Смотри, вот такой красивый тортик у нас получился. Мы его украсим киви, фруктами. Украсили мы наш торт. Красивый торт у нас вышел. С печенья, детского творожка, масла и шоколадной помадки. И украсили мы его киви и ММДемсиком. Его еще нужно положить в холодильник. Чуть-чуть он постоял. И сейчас я вам хочу показать, как он будет выглядеть в разрезе, да? Да. С киви. Но если честно, он очень мало постоял. Такой получился. Если он вам кажется не очень красивый, поверьте, он очень-очень вкусный и очень-очень сладкий. Он очень легко делается, без выпечки. Всем приятного аппетита. Спасибо, что были с нами. Ставьте лайки, обязательно подписывайтесь на наш канал. Мы будем вам благодарны. Будем дальше снимать видео всякие интересные. Пока-пока.